Відповідно до статті 13.4259 закону України про місцеве самоврядування в Україні, розділу 13 статусу територіальної громади міста Черкаси, розподілу 4 положення про проведення громадських слухань у місті Черкаси, ми зібралися сьогодні в цій залі, щоб провести загальноміські громадські слухання з питань щодо реалізації інвестиційного проєкту з будівництва. Підприємства комплексної переробки твердих побудових відходів методом промислового піролізу з виробництвом місцевого продукту, синтезованого газу та електроенергії. Ці громадські слухання ініційовані товариством «Екобайк». Склад делегації. Богоявленський Андрій Борисович, компанія Екобайк, виконавчий директор. Р. Браун, компанія ОАК. Засновник і головний виконавчий директор. <плес> Майк Бредні, компанія ПроЕНЕЦ. Старці віцепрезидент. Ітеос, компанія Проенерс, директор розвитку проєктів Шановні присутні, я пропоную на голову комісії Намчука Андрія Миколаєвича, на секретаря Якимчука Сергія Сергійовича. Это двенадцать, И по на всех на выдающихся переговорах нашей компании и стратегических инвестиционных партнеров. Благодарим вас за проявленную инициативу гражданскую, которая помогла нам собраться сегодня для общественных слушаний, которое. Преследует за собой цель о... оговаривания результатов оценки воздействия на окружающую среду, которая была проведена по нашему проекту. Я перепрошую за то, что я говорю на російській мове, на украинский це займет трошки більше часу. Спасибо. Уважаемые тот проект, который мы представляем, надеемся. позитивно скажется на экологической атмосфере города Черкаса и Черкасской области. Мы инициировали данный проект в 2014 году. Был пройден немалый путь по сочинению всех обязательств юридических и экономических, которые было необходимо произвести для того, чтобы зарубежные инвестиции смогли прийти на территорию Украины защищая интересы не настолько производственной линии, которая, в принципе, мы никто не выбираем, а интересы денег, средств, которые представляет компания OAC Utility Solution господин Роберт Браун, которая непосредственно отвечает, и компания OAC Utility Solution отвечает за работу с производственниками и генподрядчиками с мировым именем. Это американская компания Pro Energy Service, которая представляет господин Майк Брэди и господин Кит В дальнейшем они более предметно вам интересуют технологический процесс и все необходимые дальнейшие действия, которые мы будем производить при производстве непосредственно проекта. Наша ответственность компании Экобайк – это ответственность локального девелопера, который очень давно работает в направлении экологических технологий и коммунального сектора. Необходимо понимать, что, необходимо понимать, что данный сектор всегда имеет определенный интерес со стороны населения и без поддержки и понимания населения не, будет произведено никаких дальнейших юридических и экономических действий, поскольку в любом случае громада по законодательству Украины будет принимать решения но тем не менее за два года нами были проведены следующие действия. Регистрация компании ЭКБИ была проведена в ноябре 2014 года по требованию юридических оформлений партнерских соглашений с зарубежными ТВП, по требованию правильного юридического определения ответственность за ряд вопросов, которые необходимо было учесть при создании базы данного проекта. Любой базой данного инвестиционного проекта служат гарантии поставки сырья на предприятие, которое будет рассчитано на тот объем, который производит город Черкас, и, соответственно, гарантии окупаемости данного предприятия. Если говорить о гарантия, которые необходимо было произвести, первый шаг, который мы сделали, это в 2015 году произвели морфологию ваших э, твердых бытовых отходов. Как нам известно, до этого момента ни одна компания не проводила данного угольного исследования с целью определения колоритности содержания э, в твердых бытовых отходах, которые в дальнейшем есть возможность производить в синтезации электроэнергии. Технологический процесс я не буду улучшаться, если в двух словах. Никто не собирается перерабатывать муниципальный отход. Перерабатывать будет сырье, которое будет подготовлено после определенной сортировки на подаче при подаче на предприятие. После сортировки будет произведен так называемый твердый э, энергетический остаток РДФ в виде того того объема, который э, необходим для потребления непосредственно в непосредственных пирамидических узлах при производстве синтез-газа. Продуктом, который будет служить э, на выходе этого предприятия, будет синтезированный газ и электроэнергия. Более подробно мы ответил на ваши вопросы, что это, как это будет сертифицировано, какие необходимо провести действия для того, чтобы данный продукт был в рыбе, в районе, в После того, как мы провели морфологический анализ, в сентябре прошлого года, 12 сентября, мы объявили о начале своих финансовых вкладываний в виде производства техники экономического обеспечения, в том виде, которое необходимо было произвести нашими зарубежными партнерами, международными институтами и подавать для оценки финансовой модели непосредственно собственных инвестиционных средств. Uh, которым представляет компания ОАН, это портрет Если говорить о сочтении процентного соотношения средств инвестиционных, то не менее 30% частных средств не дали направление кредитными линиями международных финансовых институтов, такие как ЕБРР и Фонд сборного климата в Великобритании результатами тех экономического обоснования, которое проводилось достаточно долго, служила работа компании проекта «Тамбук». Это оценка воздействия на окружающую среду данного предприятия, привязанная к той территории, которая она была предложена. Предполагается строительство предприятия на третьей линии химбаракна, это 7 гектар территории, 1100 квадратных метров забудов уже с разрешением на произведение работ данной категории сложности. Огромный плюс в городе Черкассе, то что ваш объем тех отходов, которые вы производите, то что э, ваше население уже в принципе очень хорошо воспринимает необходимость раздельного сбора, это то, что нет необходимости делать глубокую сортировку, а необходимо производить сырье непосредственно производить из него продукт. Территория, о которой мы говорим, она имеет все необходимые инженерные коммуникации, отдаленность от живых помещений, живых массивов, достаточно большую санитарную зону, в дальнейшем мы об этом будем говорить и показывать на слайдах, для того, чтобы увидеть. Я надеюсь, что они в этом помогут представители завода ВСВ, предприятия ВСУ, которые представляют на эту территорию. Тем не менее, задача обговаривания сегодняшней слушания – это результаты оценки воздействия, которые произвели специалисты. И мы присвоили необходимость учитывать законодательство Украины, вы опубликовали данные результаты в газете «Щеркасский край», начиная заявление про номер, которое было опубликовано в июле этого года, через месяц мы подали заявку про наследки данной деятельности. Специалисты, которые представлены президентом, смогут ответить на ваши вопросы.